Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию буксировочное кольцо для транспортировки надувных плавсредств. Конструкция изделия состоит из треугольного кольца, соединенного с эластичной прокладкой и креплением. Чтобы закрепить данный комплект, необходимо разобрать монтажную систему с замком модели FS219 на замок и монтажную площадку. Это удобно сделать с помощью шестигранного ключа, который входит в комплектацию данных монтажных систем. После этого соединив винты замка с отверстиями на прокладке, собрать монтажную систему. Треугольная форма кольца минимизирует колебания фала, что делает его удобным для буксировки. Также может использоваться для крепления тяжелого дополнительного оборудования. По результатам крэш-тестов изделие выдерживает усилия на отрыв до 160 кг. Кольцо изготовлено как цельно литое изделие из полимида армированного стекловолокном. Прокладка вырезана из армированной лодочной ткани с применением лазерных технологий. В ассортименте также представлены аналогичные крепления с ручкой буксиром. Я вам лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Борика, потому что являюсь ее создателем, единым вдохновителем и активным пользователем.